Если вдруг почувствуете, что ноги затекли, то можно сесть на стул, пока мы будем делать медитационную часть. Хотя и двигательную часть мы тоже будем делать на роли, сидя. Я очень его люблю и очень люблю сидеть на роли сама во время работы онлайн, потому что идет релиз тазового дна, этот регион нужно освобождать. Если еще и двигаться, сидя на роли, это высший пилотаж. Хотя роллу рознь, может быть жестко и неприятно, тогда можно постелить либо плед, либо взять подушечку. Добрый вечер, всем добрый вечер. И еще пару минут, и мы начнем. Так, быструю камеру немножечко. Проверим запись. Все идет. Если вдруг по технической части будет что-то не слышно, то сейчас я, к сожалению, не могу читать сообщения. Нужно будет включить микрофон и мне прям сказать. Садитесь поудобнее. Если вы сидите на роли, да и на стуле, почувствуйте, как погружен ваш таз в этот ролл. Почувствуйте свою грудную клетку, что она расположена ровно над тазом. Почувствуйте голову. Немного вытяните голову и грудную клетку над тазом. Теперь почувствуйте весь объем грудной клетки. Себя можно и нужно трогать, чтобы показывать мозгу и понимать свое пространство. Почувствуйте, что грудная клетка находится ровненько над тазом. Хорошо. Эту практику я назвала двигательная медитация, потому что основная часть практики — это движение. И движение осознанное. Медитация, потому что мы будем направлять и фокусировать все наше внимание на том, как происходит движение в нашем теле и как оно ощущается нашим телом. Как будто бы вы не тело, а сторонний наблюдатель, и смотрите за ним и его движениями со стороны. У вас в голове будут возникать мысли, и они могут быть разные, и это нормально. Но ваша задача осознавать, что вы думаете сейчас не о практике, не о движении, не об ощущениях своего тела, а о чем-то другом. О том, что было в прошлом, либо что вы сделаете после медитации. Ваша задача осознать это и возвратить свое внимание обратно в практику, которую мы сейчас будем делать. Это очень важно. В этом и состоит основа всех медитаций — направлять внимание. То есть помимо самого движения мы будем работать со своей концентрацией. Это дает очень много. Сейчас мы уже выстроились, ровненько сели. Мы начнем с дыхания. И чтобы собрать ваше внимание в единый луч, я буду использовать звук чаши. Я надеюсь, что ее будет слышно, потому что наушники могут глушить. Но первый звук чаши точно будет слышен. Итак, еще раз. Почувствовали себя удобно, почувствовали свой таз, можно им немножечко подвигать грудную клетку, голову. И прежде чем начать дышать, я немножечко расскажу, как это делать. Вдох всегда нужно делать через нос. И у нас будет два типа выдоха. Первый выдох расслабляющий. Его нужно делать спокойно, свободно, через открытый рот. Можно со звуком, как будто бы вы отпускаете все накопившееся напряжение в теле, все, от чего хотели бы избавиться. И второй тип выдоха, который мы будем использовать уже при движении, это выдох активный, форсированный.
Его необходимо делать через стиснутые зубы. Язык ставим прямо к зубам. И через щелочку делаем шипящий звук, толкая себя пупком в спину. Этот звук больше подключит мышцы живота и тазового дна. Сейчас, когда мы начнем дышать, чтобы сфокусировать свое внимание, нужно будет делать пассивный выдох. Медленный вдох через нос. Чувствуйте, как вы впускаете в себя кислород, воздух. И выпускаете из тела все плохое. Итак, делаем вдох через нос. Я создаю звук. И делаем выдох. И так несколько кругов. Приступаем. Вдох. Выдох. Вы можете продолжать дышать между этими процессами. Но опять сфокусируйте свое внимание на вдохе через нос, на звуке и свободный выдох. Отпускайте все, что хотели бы отпустить из своего тела, от чего хотели бы избавиться. Еще делаем вдох через нос. Выдох. Продолжаем свободно дышать. И сейчас мы начнем делать движение. Начнем, как мне кажется, с самого приятного. Нам понадобится ролл. Садитесь на него ягодицами. Удобно располагайте. Руки сзади. Ставим стопы на ширине таза. И давайте сейчас почувствуем стопами пол, ладонями пол. И как крестец касается ролла. Сейчас начните плавно переносить вес то на стопы, то обратно на ладони. И почувствуйте, как ролик перекатывается под крестцом. И потихонечку начинаем увеличивать эту амплитуду. И слушайте ощущения в теле. Продолжаем дышать плавно через нос. Сильно не фокусируйтесь на дыхании, все внимание направляйте в свои ощущения. Чувствуете стопы, ладони, может быть напряжение в теле. Так как мы сейчас чувствуем и работаем с зоной крестца, то ощущаем именно эту зону. Самые сильные сигналы больно, не больно, приятно, неприятно. И ощущаем, как каждое движение помогает отпустить напряжение. Я бы даже сказала, смазать эту область. Там очень много связок, сухожилий. И мы сейчас помогаем им двигаться. Я буду говорить медленно, чтобы каждый из вас успели словить эти ощущения. Также фокусируйте и ловите свои мысли, которые улетают куда-то. И возвращайте в тело. Есть только вы и ваше тело сейчас, в данный момент. Возвращаемся в настоящее. Теперь возьмите свою левую ногу, откатитесь к низу крестца и положите левую ногу щиколоткой на правое колено. И сейчас на вдохе начинаем медленно опускать с колена к полу и возвращать обратно. Опускаем медленно колено к полу, прокатываемся по ягодице и возвращаем обратно. Может быть больно, это нормально. Ощутили боль, а теперь фокусируемся на дыхании. Делаем вдох и свободный выдох, как будто бы вы хотите растечься на этом ролле. Вдох и свободный выдох. Постарайтесь прям максимально расслабиться, как будто бы сейчас тело растечется.
свободный выдох. Теперь прокатитесь кверху крестцам, ближе к подвздошным гребням. И продолжаем делать это движение. Тянемся коленом к полу и обратно. Теперь фокусируемся на вдохе, коленом к полу и обратно. Вдох, ловим свои ощущения, никуда не торопимся. Выдох. Вдох через нос. Свободный выдох. Вы можете дышать в своем ритме. Вдох через нос. Свободный выдох. И теперь опускаем колено вниз, остаемся на ягодице и начинаем прокатываться вперед, назад. Теперь почувствуйте стопу, которой вы толкаете пол. Именно она создает данный момент движения. Дышим, вдох, выдох. Отмечаем все ощущения, просто осознаем. Вдох, выдох. И еще один раз вдох и выдох. Возвращаемся к центру, ставим левую стопу, поднимаем правую и кладем ее на левое колено. И снова начинаем тянуться правым коленом к полу и возвращаться. Снова появились какие-то новые ощущения. Просто созерцайте их. Даже если это немного болезненно. Сразу фокусируемся на дыхании. Вдох. Свободный выдох. Вдох. Свободный выдох. Если больно, то просто сообщаем своему телу, что после этого движения станет гораздо лучше. Вдох, свободный выдох. И перемещаемся ближе к верху, к подвздошным гребням. Продолжаем движение. Тянемся коленом к полу и возвращаемся обратно. Вдох и выдох. Если вы чувствуете, что что-то внутри вас спешит, просите это расслабиться. Просто окунитесь в момент. Мы никуда не торопимся. Вдох. Оставляем колено внизу и начинаем прокатываться по ягодице. Вниз и вверх. Опять ощутите опорную стопу, левую, как вы ей толкаете пол. Снова направьте внимание на дыхание. Вдох через нос, выдох. Вдох через нос, выдох. И еще один разочек. Вдох через нос и выдох. Поставьте стопы, сядьте ягодицами на пол, немножечко расслабьте руки. Подвигайте тазом, ощутите, как сейчас себя он чувствует. И давайте перейдем кверху. Кладем ролл под лопатки, где-то под середину. Руки за голову и погружаем голову в ладони. Опять почувствуйте стопы. Нажмите обеими стопами на пол и приподнимите таз, немножечко его подкрутив, как будто ваш позвоночник сел в гамак. Сейчас чувствуем эту зону, в которой опирается ролл. И стопами тянем пол грудной клетки. Ролик под вами прокатывается. И если толкнете стопами пол от грудной клетки, от таза, то ролик будет прокатываться вниз. И теперь свободно дышим и прокатываемся. Осознали, как мы делаем движение. Теперь погружайтесь в свои ощущения. Что-то может похрустывать. Может быть тоже чуть-чуть или не чуть-чуть больно.
помните, что если прям больно-больно, то концентрируемся на дыхании. Если уровень боли выше 4-5 баллов, то лучше остановиться и не делать это движение, просто сесть и подышать. Вдох, выдох. Вдох, выдох. В грудном отделе накапливается очень-очень много эмоций. Поэтому продолжайте дышать. И отпускаем вместе с прокатыванием, с расслаблением мышц спины, верха спины. Все накопленные эмоции, которые хотелось бы выпустить. Поставьте таз на пол. Переместите ролик под лопатки. Где-то середина лопаток, может быть ближе к низу. Ощутили. Снова поставили руки за голову, расслабили голову. Прям почувствуйте, как она погрузилась в ладонь. Теперь почувствуйте свой таз. Прикоснитесь к лобковой кости и потяните ее на себя. Ваш таз как бы подкрутился, а поясница согнулась. Оставьте таз в этой позиции. Сейчас чувствуем стопы, таз. Чувствуйте, в каком месте ролик касается позвоночника. Это наш грудной отдел. И сейчас мы будем разгибать грудной отдел и раскрывать диафрагму. На вдохе, как будто бы огибая ролик, двигаемся назад. И с выдохом мягко передними ребрами возвращаем себя. Здесь можно делать пассивный выдох. Вдох, разогнулись. И с выдохом вернулись. Не нужно делать больших амплитудных движений. Двигайтесь медленно, именно ощущая, что происходит. Давайте почувствуем. Если слишком сильно разогнуться, слишком сильно уйти назад, то начнет разгибаться не только грудной, но и поясничный отдел. Правда же? Но мы не даем ему сильно разгибаться, подкручивая таз и фокусируясь только на движениях в грудную. Давайте сделаем еще несколько раз. Если вам хочется переместить ролик, например, повыше, не стесняйтесь. Прям чувствуйте, куда хочется направить движение, куда хочется переместить ролл, откуда хочется вынуть вот это напряжение. Вдох, выдох, вдох, разгибаемся, выдох, передними ребрами тянем себя обратно. Вдох, разогнулись, выдох. И еще один разок. Вдох и выдох. Переворачиваемся на бок, опираемся на руку и меняем позицию. Сейчас мы будем раскрывать мышцы передней поверхности бедра, поскольку многие из нас, даже я, очень много сидим. Работаем сидя. Располагаем ролик перпендикулярно к туловищу. Давайте прикоснемся к изгибу между бедром и тазобедренным и тазом, тазобедренному суставу. И именно чуть ниже этого изгиба нужно расположить ролл. На него лечь. Другую ногу тянем в сторону. Мне приходится сгибать колено, потому что у меня немножечко места. Опираемся на руки. И здесь тоже можно прогнуться в пояснице, а можно потянуть лобковую кость к передним ребрам и остаться в этой позиции. Сейчас почувствуйте свои лопатки. Не нужно сильно в них вот так вот проваливаться. Немножечко толкните локтями пол и раскройте лопатки. Потяните их в сторону и ключицы в сторону. Мы в исходной позиции. Опять же, уже в исходной позиции может быть очень больно. И
ощущаться сильное давление ролла, можно это сделать двумя ногами, а не одной, как это делаю я. Поэтому выбирайте сами. Наша задача не напрягаться сегодня, а расслабляться. И сейчас почувствуйте свои предплечья, вот эту вот зону рук. Мягко потяните пол предплечьями к тазу, и ролик прокатится ниже. Если вы толкнете предплечьями пол от таза, то ролик прокатится выше. Таким образом мы запускаем движение. И сейчас двигаемся. Опять же, фокусируясь на дыхании. Это достаточно болезненная зона. Вдох, выдох. Двигайтесь в приятном вам ритме. Слушайтесь тело. Оно гораздо древнее, чем наш мозг и наш разум. Как хочется двигаться, так и позволяйте себе. Если хочется переместить ролик пониже, делайте и продолжайте двигаться. Массажируем мышцы передней поверхности бедра. Это поможет раскрыть наш таз. Вернитесь в дыхание. Вдох через нос. Свободный выдох. Отпускаем все накопившееся за день. Вдох, выдох. И можно опустить ролик еще ниже и продолжить двигаться. Здесь можно развернуть ногу чуть-чуть ко внешнему краю. Опять же, ощущаете, как там обычно адски больно. Поэтому мы продолжаем дышать. Или можно развернуть колено к наружу и прокатать больше внутренний край передней поверхности бедра. Если вы чувствуете, что руки устали, расслабьтесь и давайте поменяем ноги. Сдвигайте ролик. И снова встаем в эту позицию чуть-чуть ниже сгиба между тазом и бедром. Уложили локти. Почувствуйте, в какой позиции таз. Не ушел ли он в передний наклон слишком сильно, не провалилась ли поясница. Немножечко скорректируйте его, потяните лобковую кость сюда вот вверх грудной клетки, к передним ребрам. Ощущаем свои локти, предплечья, как они контактируют с полом. И начинаем то толкать, тянуть пол к себе, то от себя. Запустили движение. Начинаем фокусироваться на дыхании и на ощущениях. Ощущения направляют ваше движение. Никто, кроме вас, не почувствует, куда хочется переместить ролл, развернуть ногу, чтобы снять напряжение. Вдох, выдох. Можно делать быстрее, можно делать медленнее, опять же, как хочется вашему телу. Вдох, выдох. Мне хочется больше выйти на внутреннюю поверхность бедра, поэтому я разворачиваю колено к наружу и работаю с внутренней частью передней поверхности бедра. Перемещаю ролик еще ниже, чуть ближе к колену. На колено не заходим. Вдох, выдох. Вдох, выдох. И еще немножечко. Если улетели мыслями, возвращайтесь в тело, возвращайтесь в процесс. Помните, у нас не просто релиз, у нас медитация. Больно.
Вдох. Выдох. Ну, еще немножечко. Снимаем нагрузку. Садимся на ролл. Так, на лошадь. Погружайте таз в ролик. Можно попереносить вес на правую часть седалищных костей, на левую. И почувствовать его приблизительно по центру таз. И теперь мы можем делать передний наклон таза, когда таз наклоняется вперед и поясница прогибается. А можно потянуть лобковую кость на себя, и таз подкрутится, будет задний наклон. При этом почувствуйте, что промежность, там тоже ощущается движение. Приятно или неприятно, но оно есть. Если прям очень больно, дискомфортно, постелите что-нибудь, чтобы было помягче, потому что не должно быть сильного отрицания. Можно взять руками таз и ощущать его движение. Опять же, в той скорости, которой вам хочется двигаться. Попробую сделать чуть погромче музыку. Попробуйте при этом погрузиться в ощущение своего тела, потому что движение очень легкое, о нем не нужно думать, не нужно оценивать его, как я делаю правильно, неправильно, как при этом я выгляжу со стороны. Не нужно себя критиковать, просто нужно двигаться и ощущать. Сделайте вдох и наклоните таз вперед. И подключаем активный выдох через звук «с». Длинный выдох, собирающий низ живота. И удержите в этой позиции. Снова делаем вдох, уводим таз в передний наклон. Поясница разогнулась. И длинный выдох. Подкручиваем таз на себя. Вдох, расслабьте живот. Позвольте ему вывалиться на движение таза вперед. И длинный выдох. Собираем живот, собираем выдохом его. Пупок стремится к спине. Почувствуйте, как мышцы подтянулись. Почувствуйте, как это происходит внутри вас. Вдох. Длинный выдох. Вдох. Длинный выдох. Давайте сфокусируемся на низе живота. Прям вдыхайте в ладонь, наполняйте низ живота воздухом. И с длинным выдохом собирайте низ живота, подкручивайте таз. Вдох. Прям если хорошо вдохнуть, то прям низ живота может натянуться. Дайте эту свободу. Длинный выдох. А теперь почувствуйте, как мышцы собрались. Вдох. Раскрываем. Даже если не получается, у кого-то не получается это сделать, просто пробуйте. Собрали. Вдох. Выдох. И еще один раз. Вдох. Таз в удобную позицию. Теперь ощутили, давайте ощутим нашу грудную клетку. И положим руки вот сюда, вот на грудину, скрестя их вот таким вот образом, скрестив их таким образом. Это будет как кнопка, на которую мы будем нажимать. На выдохе вы нажимаете на грудину,
И делайте пассивный выдох со звуком. Сгибая грудной отдел позвоночника. Не бойтесь сутулиться. На вдохе толкайте грудины ладони и наполняйте эту зону вдохом. И тянитесь грудиной вверх. Выдох. Вдох. Наполняем воздухом и тянемся вверх. Здесь также очень много, я уже рассказывала, накапливается. Ну, лично у меня, может быть, у кого-то где-то еще. Таз и грудной отдел. И сейчас мы его раскрываем и отпускаем. Вдох. Выдох. Отпускаем. Можно еще больше потянуть лопатки вперед. Немножечко подвигать ими. И продолжить делать вдох. Вытягиваем грудной отдел. Грудину вверх. И выдох. Отпускаем. Теперь давайте делать вдох. И делать выдох до последнего. До последней капли. Вдох. Вдох. Вдох, разогнулись. Еще один раз. Вдох. Выдох. Можно наклониться. Немножечко расслабиться. И поперемещать вес то на правую часть, то на левую. Прям вытяните руки максимально вперед. Если нужно, придвиньте ролл, положите подбородок на него. Натяните лопатки максимально, растягивая их при этом в сторону. И подвигайтесь вправо-влево. И теперь по полу двигаемся вправо. И раскрываем свой левый бок. Можно положить голову. Делаем вдох, раскрытый бок. И выдох. Также вы можете положить ладонь. У меня, вам не видно, лоб лежит на кулаке, потому что, напомню, будет слишком неудобно. Можете сделать так же. Положите ладонь на раскрытый бок. Возможно, там есть чуть-чуть натяжение. Опять же, почувствуйте. Возможно, нет. Но вот это расстояние между левой половиной таза и левыми ребрами, оно раскрыто. Чуть-чуть можете потянуть ладонью левые ребра вверх. Как бы натянуть ткань и оставить там ладонь. Делаем вдох через нос, направляя дыхание в свою ладонь. С выдохом отпускаем. Вдох натягивает ткани под ладонью еще больше. Выдох отпускаем. У вас может не ощущаться это нормально. Старайтесь просто направлять своим намерением, своей мыслью вдох в ладонь. И давайте переместимся, вытягивая правую руку с ладонью максимально вперед, перемещаемся налево, оттягивая расстояние между правой половиной таза, оттягивая правые ребра от правой половины таза и лопатку от ребер. Чувствуете натяжение. Делаем вдох туда и выдох.
Ложите голову удобно. Вдох и выдох. Опять же, если хочется, положите ладони, это даст больше ощущений. Если сравните ощущения, как было слева, справа, как сейчас, можно подольше пораскрывать, подышать. И возвращаемся к центру. И поднимаемся вверх. Убираем ролл. Садимся. Вот такую позицию. Сейчас раскроем тазобедренный сустав. Двигаемся. Наклоняем, закручиваем таз к правой ноге. И перемещаем себя на левую седалищную кость. И прям поворачиваем таз к левой ноге. Перемещаем вес на правую ногу, поворачиваем таз к правой ноге. И возвращаемся на левую ногу, закручивая таз налево. И продолжаем движение. Продолжаем свободно дышать. Вдох через нос. Выдох тоже можно делать через нос. Почувствуйте, как перемещается вес. Почувствуйте мышцы своего таза, как там происходит движение. И сейчас мы улучшаем это движение в наших тазобедренных суставах. Позвольте свободно перемещать вес и двигаться. Вперед, назад. Вперед, назад. Даже если не хватает амплитуды, это нормально. Просто продолжайте. И теперь меняем позицию ног. Возможно, здесь не так удобно или наоборот удобнее. Возьмите руками таз и продолжаем перемещать вес то на переднюю ногу и закрутите таз к передней ноге, то на заднюю ногу и постарайтесь закрутить таз к задней ноге. Раскрываем. Здесь это очень мощное движение, которое раскрывает глубокие мышцы таза. Прям постарайтесь ощутить это. Вдох, выдох. Вдох, выдох. И почувствуйте позицию грудной клетки. Если вы чувствуете, что вы вот так вот сутулились, зажав диафрагму, вытяните себя изнутри вверх, как будто бы две ладони держат вашу грудную клетку, вытягивает вверх. И продолжите движение. Я двигаюсь в ритме музыки. Просто позволяя движению случиться так, как оно должно быть. Отлично. И сейчас мы с вами пораскрываем бока. Вы можете сесть на стул, если кто устал сидеть на роли, либо вернуться на ролл. Раскрывать бока мы будем своими руками. Я начну с этого бока, это левый бок. Прям под ребра вот таким вот образом ставлю свою ладонь. Вторую руку ставлю немножечко сверху, прям обнимаю ребра ладонью. И на выдохе я толкаю ладонями ребра, закрываю этот бок. На вдохе я вытягиваю ребра вверх и помогаю ладонями вытянуть эти ребра словно из таза. И снова выдох. Закрыли. Толкаем себя ребрами к центру. И на вдохе раскрыли. Продолжаем выдох. Вдох.
закрыли. Вдох прям вытягиваем. Помогаем себе руками. Только не в бок, а вверх тянем вот эти вот ребра нижние. Выдох. Вдох. Вытянули. Выдох. Вдох. Еще один раз. Выдох. Вдох. И теперь вот этой ладонью, которая полностью обнимает грудную клетку, потяните себя вперед и согнитесь в грудном отделе. И вернитесь. Согните. Закройте бок. Опять движение ладонью и боком вверх. Вперед закручиваемся и сгибаемся. И обратно. Вверх сгибаемся, закручиваемся. Опять же старайтесь, закручиваясь, вытягивать ребра вверх. И возвращаемся. И еще один раз. Вдох вверх. Выдох. Закрутились. Вдох вверх. Вернулись. Давайте поменяем стороны. Снова правый бок. Значит, правая ладонь ребрами будет обнимать ребрами. Своим ребром обнимать нижние ребра. И вторая ладонь полностью ложится чуть-чуть выше. Толкайте и ладонями, и ребрами себя к центру. Закрываем бок. Выдох. И на вдохе вытягиваем этот бок вверх. Расслабленный выдох. На вдохе вытягиваем ребра из таза. Выдох. Выдох. Закрыли. Вдох, вытягиваем. Выдох. Никуда не спешим. Выдох. Ощущайте. Чувствуйте натяжение, которое возникает в процессе движения. И добавляем поворот. Вдох, вытягиваем ребра, поворачиваемся и сгибаемся. И возвращаемся обратно. Дайте дыханию течь свободно. Вдох, раскрываем. Если хочется сейчас сделать выдох, делаем. И возвращаемся обратно. Вдох, раскрыли, поворачиваемся, сгибаемся. И возвращаемся обратно. И еще один раз. Вдох, раскрываем бок, поворот, сгибаемся и возвращаемся обратно. Сейчас будет самая приятная часть. Убираем руку и ложимся спиной на коврик. Ноги на ширине таза. Расположите руки в стороны. Убедитесь, что вам ничего не мешает. Почувствуйте свои стопы, на каком расстоянии они стоят. Прям почувствуйте текстуру коврика или пола стопами. И переходим сейчас к резцу. В какой позиции ваш таз? Можно потянуть лобковую кость к стопам. Поясница немножечко прогнется. Можно потянуть лобковую кость на себя. И поясница коснется пола. Сделайте так несколько раз. Передний наклон, отрываем поясницу. Задний наклон. Поясница касается пола. Еще один раз. Передний наклон, поясница отрывается. Задний наклон, поясница касается пола. И оставьте где-то между свой таз. Теперь ощутите
на какой половине таза больше веса, на правой или на левой. И опять же, встаньте где-то посередине. Почувствуйте, как середина лопаток касается пола. И свободно лежит, погружается в пол и затылок. И теперь подвиньте стопы друг к другу, соедините колени. И очень-очень медленно начинайте опускать колени вниз, в любую сторону. Я сейчас опускаю влево, и моя противоположная лопатка, правая, нажимает на пол еще сильнее, и голова поворачивается вправо. С активным выдохом, через звук «с», я подтягиваю низ живота и возвращаю таз к центру. Снова медленно-медленно ноги опускаются, противоположная лопатка жмет в пол еще сильнее, голова поворачивается в сторону лопатки, которую мы жмем на пол. И с длинным выдохом со звуком мышцами живота возвращаем ноги к центру. Представьте, что это не ваши ноги. Вдох. Противоположная лопатка жмет в пол, голова поворачивается в сторону лопатки, которая жмет на пол. И длинный выдох, ноги возвращаются к центру. Снова медленно опускаем. Противоположная лопатка, чувствуете ее, нажимает на пол. Голова поворачивается в сторону лопатки. С выдохом возвращаем колени к центру. Еще. Медленно опускаемся. Опускаем колени. Противоположной лопаткой жмем в пол. Голова перекатывается по полу, разворачивается в сторону этой лопатки. И с длинным выдохом возвращаем колени таз к центру. Еще. Вдох, опускаем колени, противоположная лопатка жмет в пол, голова поворачивается в сторону этой лопатки. Выдох. Возвращаемся к центру. Еще один кружочек. Колени медленно опускаются. Тормозите движение. Лопатка жмет в пол, голова поворачивается в сторону лопатки. С выдохом возвращаемся к центру. И еще один раз. Медленно. Лопатка жмет в пол, голова поворачивается. И выдох. Возвращаемся к центру. Замечательно. Теперь садимся либо на стульчик, либо на рог. Последнее действие. Я сделаю музыку потише. Нужно остаться в тишине. Закройте глаза. Погрузите таз в ролл, либо в стул. И послушайте ощущения своего тела. Давайте его просканируем. Положите руки так, как вам удобно. Убедитесь, что вам удобно сидеть. Ничего не мешает. Вытяните грудную клетку над тазом, голову над грудной клеткой. И сейчас просто спокойно дышим. Следуйте за моим голосом. Почувствуйте голову. Представьте пространство внутри нее, какой-то объем. Представьте пространство за головой. Почувствуйте шею. Какого размера полость в этой шее? Какого объема? Почувствуйте плечи. Нет ли там напряжения? Если есть, осознайте его и примите. Почувствуйте грудную клетку.
Почувствуйте пространство внутри грудной клетки. И почувствуйте свое дыхание. Как на вдохе грудная клетка раскрывается, на выдохе сдувается. Почувствуйте руки, как они свободно лежат на коленях. Не напряжены ли пальцы? Почувствуйте таз. Почувствуйте пространство внутри таза. Почувствуйте зону поясницы, бедра. Почувствуйте пространство вокруг бедер и таза. Почувствуйте колени, голень, свои стопы. Почувствуйте все тело. И ощутите пространство между телом и комнатой, в которой вы находитесь. Ощутите пространство между телом и домом, в котором вы находитесь. Ощутите пространство между телом и населенным пунктом, в котором вы находитесь. Ощутите пространство между телом и страной, в которой вы находитесь. А сейчас ощутите пространство между вашим телом и всем миром, в котором мы находимся. Ощутите пространство между телом и всей необъятной Вселенной. Сделайте глубокий вдох, свободный выдох, вдох, свободный выдох. Сейчас сделаем вдох и возвращаемся в настоящий момент. Выдох. Еще один вдох. Возвращаемся в то место, где вы сейчас находитесь, в свое тело. И еще один вдох. И выдох. Я надеюсь, что вы себя хорошо чувствуете и что вам удалось вместе со мной отпустить все напряжение, стресс, погрузиться в движение своего тела и немножечко расслабиться перед сном. Спасибо всем большое. И до новых встреч, друзья!